Доброго времени суток, уважаемые подписчики и зрители нашего канала Семёныч. Как видите из видео, что в наши сибирские просторы пришла наконец-то весна. Вот такой вот весенний денечек теплый у нас уже в апреле. Птички прилетели, начали гнезда свои вить, пары создавать. И у нас также в Новосибирской области, в Сибири, подходит открытие охоты, которое начнется у нас с подсадной уткой с 10 апреля по 9 мая и с чучелами, вот с такими вот, к примеру, с 16 апреля по 25 апреля. Вроде бы как так, если мне память не изменяет. Ну, у нас сегодня с вами речь пойдет о том, как готовлюсь я к этому открытию охоты. Ну и также отвечаю на комментарии, которые мне в прошлом году задавали мои подписчики или просто зрители. Речь шла в вопросе, как оснастил грузилами чучела. Вот эта вот оснастка вообще называется техасская. Ее я тоже самое в свое время высмотрел на просторах интернета. Она мне очень сильно понравилась. И я решил тоже свои чучела оснастить таким же способом. Убеждать, конечно же, я никого не собираюсь, что необходимо именно так оснащать поводками и грузилами чучела. Мне просто этот метод очень сильно понравился. Глубина вот этих вот шнурков лески составляет ровно 1,5 метра. Так как я охочусь в основном в забродном костюме, либо в болотниках, но постоянно охочусь в забродном. Вот. Охочусь в основном на мелководье, на большой воде практически. Ну, большая редкость, когда я охочусь. Вот. А в основном охочусь там, где кормится утка. На вечернюю зорьку идет там или еще что-либо. Или вот как сейчас весной, там, где потеплее водичка. Вот. Как видите, у меня есть чучела черочки. И вот есть также чучела чернидей. Он еще его называет красноголовый нырок. Также вот чучела есть эти хохлатого чернида. Эти чучела у меня хранятся вот таким вот способом. Висят либо в гараже, либо в ангаре. Но факт то, что вот так вот на карабинчик идет. Кто давно подписан на канал, видели, как я их закидываю, эти чучела. Мне очень удобно. Допустим, приходишь куда-нибудь на плес, определил, где примерно будешь стоять. Независимо ты на лодке находишься, либо в забродном костюме стоишь. Берешь и куда захотел, туда и запульнул это чучело. То есть здесь получается, вот он, скользящий такой вот поводок. То есть его закидываешь, чучело поднимается кверху на уровень воды, а грузило, соответственно, опускается вниз. Грузило в данном случае у меня 90-100 грамм. Вот они вот такие вот. Но они могут быть всякие, какие были в магазине, такие я и приобрел. Вот, также они у меня, как видите, вот 2 отверстия, даже 3 есть в чучелах. Какие-то я зацепил за заднюю часть, вот, чтобы ветер, допустим, подул, они в разные стороны смотрели. Где-то зацепил, как вот здесь вот, за переднюю часть. Ну и грузик, вот он, здесь 100 грамм, вот как видите. Также очень удобно с таким способом расставлять чучела для того, чтобы, допустим, поставить, допустим, с обоих сторон, слева, справа и посередине, где вы будете добывать уток, оставить место для посадки диких уток. Ну, как-то так. Многие делают в линейку, допустим, но линейка мне чем не нравится, ее только необходимо ставить в линейку. То есть будет она так стоять. А здесь, как захотел, так и расставил эти чучела. Если, допустим, ту же линейку взять и, допустим, ну, как-нибудь кругом сделать, то они могут всплыться там. А здесь, в любом случае, они по отношению друг к другу не сплывутся. Ну, в общем, еще раз повторяю, кто как хочет, такой способ выбирает. Я выбрал, вот буквально, наверное, 4 или 5 лет назад, когда я приобрел такие чучела. Они еще очень чем удобны. Их чучела, как бы ты ни забрасывал, оно в любом случае становится как это надо. Ну, если, конечно, глубина позволяет. Единичные случаи были, когда чучело не переворачивалось. А так, без проблем. Подошел, раскидал эти чучела
И то же самое потом вот так вот на карабин можно хоть с лодки, хоть пешком их собрать. После чего берем вот так вот, собираем их, опускаем в мешок. Он у меня очень большой мешок. За этот застегиваем за край мешка карабин, и они у вас никогда не перепутаются. Есть там маленечко, но ничего страшного. Ну и все, и переходим к делу. У меня здесь как раз у одного чучела оторвалось грузило. Его, конечно, можно было просто укоротить, но, пользуясь таким моментом, я вам полностью расскажу и покажу, как этот способ делается. А делается он проще пареной репы, как говорится. Приступаем. Для этого нам понадобится ножик или вот бокорезы, плоскогубцы, для того, чтобы леску вот эту вот отрезать ровно. Молоток, чтобы сплюснуть вот такие вот гаечки. В данном случае они, по-моему, на 5 у меня. Самое главное, чтобы они, то есть, 2 раза, вот, то есть, вот так вот и вот так вот могла пройти гаечка. Вот. Метр рулетка, чтобы отмерить. Груз непосредственно, вот у нас сейчас 100 грамм, стоит 70 рублей по нашим ценам. Обалдеть просто. Ну и непосредственно само чучело. Берем леску, одеваем гаечку туда и делаем вот такую вот петельку. Ну, примерно. Здесь можно ее меньше сделать, можно и больше вообще сделать. Ну, примерно вот так вот. И начинаем вот так вот просто проводить. Пропускать. Ну, еще разок и хватит, достаточно. Получился вот такая вот крепкая петелька, которая при любом случае все нормально будет работать. Ее можно, конечно, усилить там или еще что-либо сделать. Но у меня как-то так получается. Меня все устраивает. После чего берем и продеваем гаечку. Сейчас нам необходимо либо бокорезами вот так вот, ну, сжать, но у меня столько здоровья нету, у меня так не получится. Либо, вот как в моем случае, я сейчас на наковальне буду сжимать вот эту вот гаечку, сбивать. Но самое главное не переусердствовать. Помаленечку. Я по первости, когда делал, неоднократно у меня получалось перебивать ее. Все. В гаечке, как мы знаем, есть внутри для резьбы вот эти витки. И они своего рода, ну, держатся так, плюснуты. И можем либо ножиком отрезать, либо бокорезами. Вот. Все. У нас с этой стороны готово. Еще также можно, чтобы вот этого вот заусенца не было, но он практически никогда не мешает. Можно сделать этот кембрик и феном нагреть, он все здесь аккуратненько обляжет. У меня сделал мой товарищ так. Увидел мою оснастку, она ему очень понравилась. Удобная, быстрая. И он тоже решил оснастить свои чучела также. Ну, только он здесь также сделал и плюс кембриком еще обжал. Получилось аккуратненько. У меня фена нету, так что будем так эксплуатировать. Сейчас замеряем шнурок. У меня здесь все наглядно. Вот. Вот здесь вот должен быть следующий груз. Так, ну где-то примерно вот тут вот. Пропускаем теперь через любое отверстие
либо передняя, либо задняя часть чучела. Так, пропустили. Гаечку надеваем. И груз. Здесь ничего наматывать уже не надо нам. И сплюскиваем. Ну вот и все. Наше чучело оснащено. Как видим здесь, что никаких вертлюгов не надо, так как в любом случае здесь вот она крутится, здесь все хорошо, леска не запутывается. Ну а груз лежит у нас на дне. Так что так вот. Итак, с чучелами мы вроде с вами разобрались. Кому если что непонятно, пишите в комментариях, отвечу всем без исключения. Переходим сейчас к подсадным уткам. Подсадных уток я в таком вот ящике перевожу или переношу, очень удобно. Входит у меня здесь две штуки, вот они сюда и сюда, друг друга они не видят. Также на данном ящике у меня сделана такая вот сидушка, здесь вот пеноплекс, дермантином, кожазамом обшито, то есть в случае чего вытер и все нормально. Если после дождя, сами прекрасно понимаете, в одежду уже не пропитывается вода. Вот. Также у меня для уток, вот здесь вот я даже вам бы посоветовал сделать. Вот такая вот из двух дощечек выполнена, где-то она, наверное, у меня 40 на 40 сантиметров. Дощечки 25 на 25 с красного леса, с сосны. И то же самое сделан у меня этот пеноплекс поверху. И обтянул я обычным, ну, вот, цвета хаки тканью. Вот. А это для чего? Сейчас весна. У всех по-любому дикие утки, полудикие вернее, расположены в этих дома в загонах и практически воды не видят. И здесь кто приобретает, допустим, или кто держит, и на большой воде, где нету ни островка, ничего такого, может это закончиться, в общем, печальным образом по отношению к утке. И я вот в прошлом году сделал такие вот два плотика. Вот резинки, как видите, еще живые даже. Сюда я вот камышина даже осталась. Напихал травы, сделал. У меня в видео это есть. Сделал, вот она покупалась сколько ей надо, залазит сюда, крылышки чистит, сушит, в общем, все как положено. Советую. Здесь вот такие вот груза, нагавочки, у меня тоже видео есть, как я это все делал. Нагавка у меня вот такая вот, то есть здесь все на шнурках. Вот, допустим, просунул эту лапку, затянул, она вот так вот облегла, и постоянно, когда тянет, она ее только затягивает. Здесь вот это вот от старого кирзового сапога, ну вот войлочного внутри, это все взято, и она никогда, ну, не уйдет, грубо говоря. То, что с нагавками вот многие делают, да, на утке, допустим, зацепит, и она с ними ходит. Кто перетянет, кто не дотянет. В общем, может грязь туда попасть и своего рода нанести ну, ноге утки травму, что не есть хорошо. А здесь вот без проблем все. В общем, советую сделать. Здесь вот вертлюжок, такая же вот. Это леска, можно единичка, можно 1,2. И здесь вот так вот у меня груз сделан. Вот. Когда я охочусь вот с этими вот, я знаю, что там, допустим, глубоко, и утке будет некомфортно, я вот этот вот застегиваю. Вот здесь вот. Вот. И здесь у меня уже утка пошла вот к нагавке. А вот эта вот веревочка, сюда я уже завязываю груз. И у нас получается с вами вот груз на дне.
держит вот этот плотик, чтобы он не уплыл. И утка, соответственно, за плотик. В общем, все аккуратно получается. В видео то же самое. Ссылочки скину, где я охотился, так и покажу. Вот что хотел вам рассказать по этому поводу. Подсадные утки — это, конечно, хорошо. Но я в прошлом году тоже свидетелем был, как охотники охотились с механическими чучелами, как по осени, так и по весне. Они мне тоже самое очень сильно понравились, поэтому по зиме я решил себе приобрести. Вот такое вот мне чучело пришло от умельца из Новосибирской области, с города Новосибирска, столицы Сибири, Евгения Михайловича Синицына. Контактные данные я вам оставлю. Вот таких вот он делает чучела. Здесь вот магнитики сделаны. Голова отдельно. Вот у уточки. Здесь одевается вот так вот. Все просто и легко. Работает она от батареек 18650 марка, 3 штуки. Работает данное чучело в 2 режимах. Вот так вот, допустим, принудительно поставили вы его, и все, оно так вот работает. И также работает от пульта. То есть в целях экономии электроэнергии батарейки, увидели вы где-то, этот, допустим, утка летит, и через вот такой вот брелок нажимаете, и вот она начинает вот так вот работать. Вот, то есть красота какая. Утка пролетела, не обратила внимания, или вы ее добыли, селезня. И отключаем. Надо — включили. Надо — выключили. То есть без надобности. Ну, в этом году попробую, какой будет результат. Ну, вообще результат мне нравится, как люди стреляют. Ну и все, уважаемые любители природы. На этом наше сегодняшнее видео будет заканчиваться. Будем то же самое также продолжать готовиться к открытию. Где-то в Российской Федерации открытие уже идет в полный рост, где-то, может, заканчивается, а у нас Новосибирская область только предстоит. Ну и поэтому обращаю внимание всех любителей охоты весенней на водоплавающую дичь. Есть, конечно, и на тетерева, но я чисто говорю про водоплавающую дичь. Очень много изменений в законодательство об оружии, об охоте, поэтому изучите, прежде чем приступать к этому делу. Ну и всем всего доброго, до новых встреч где-нибудь на природе, ну и, конечно же, мирного неба над головой.